Домашний интерьер с изюминкой и уютной атмосферой – мечта каждого. А знаете ли вы, что создать его не так уж и сложно, причем используя подручные материалы? Думаете, как украсить кухню? Сделать это можно в тропическом стиле с помощью гирлянды. Возьмите бумагу и распечатайте на ней разные рисунки листьев. Вырежьте, смастерите объемные цветочки из таких склеенных двух заготовок. Затем все разложите в одну линию. Сверху натяните нить и соедините ее с нашими изделиями с помощью кусочков бумаги и клея. Разместите гирлянду в удобном месте. Украсить кухню можно и такой декорированной бутылкой. Сделать ее несложно. Сначала на стеклянной емкости клеевым пистолетом рисуем узоры. Когда они высохнут, наносим на поверхность аэрозольную краску. Через пару часов вставляем крышечку и украшаем лентой. Если у вас дома есть ракушки, их также можно использовать для декора и сделать красивые приспособления для освещения. Для этого берем свечу, зажигаем ее. Когда воск расплавится, переливаем его в нашу подготовленную оболочку. Затем аккуратно переносим фитиль и зажигаем. Все готово! Лето всегда радует яркими цветами, но если из-за работы не получается проводить много времени на улице, то улучшить настроение можно с помощью такого цветочного панно. Понадобится небольшая доска. В нее не до конца вбиваем гвоздики, формируя вазу. Далее проемы крепежных изделий обматываем лентой и вставляем цветы. Такое изделие можно разместить как на стене, так и в любом другом месте. Сами вы можете смастерить и такую корзинку для фруктов из веревки. Для этого возьмите глубокую тарелку и постепенно по форме обмотайте таким канатом, постоянно фиксируя клеевым пистолетом. Когда все застынет, такой результат получится. Еще расскажем вам, как можно сделать такой шар для интерьера. Потребуется глобус. Его с помощью акриловой краски и кухонной губки выкрашиваем в белый цвет. Основу покрываем, используя баллончик с золотой эмалью. Наносим надпись карандашом и обводим лаком. Все готово! Надеемся, у вас все получится. А мы желаем вам хорошего летнего настроения. Удачи!